Почему он настаивает на научном направлении, как на самом проблемном? Почему нужно именно так показать людям? Я понимаю тебя, как человек, занимающийся юриспруденцией, что ты очень далек от науки, то, что определяют люди согласно по своим временам, по своему развитию, ты принимаешь как закон. Свод государственных законов. Возьми государственные законы всех стран, это называется закон. Есть много общего в законах разных государств. Да, конечно. Как они написаны, что нужно быть прямым, честным, красивым и так далее, и так далее. И я говорю следующее. Все эти вещи, откуда они взялись? Из-под волос. То, что нашим примитивным разумом выведено, без знаний законов природы, без знаний природы человека, без развития и достижения цели. Так мы решили, это относится к партиям. Ты видишь сейчас, что происходит со всей этой путаницей предвыборной. Согласно этому принимаются законы, есть там разные силы, влияния. Каждый оказывает давление и делает то, что ему выгодно. Вы называете это законом. Я не против государства, ты знаешь меня. Но называть это законом, я не знаю, как это возможно. Закон — это закон, он находится выше нас, он исходит из природы. Правительство хочет сказать нам, что оно тоже выше нас, оно тоже исходит из природы. Когда оно бросает нам какое-то условие и говорит, вы обязаны так делать. Почему? Потому что кому-то там это удобно и выгодно. Эгоистически для меня это закон.